20 ноября в актовом зале поликлиники номер один состоялось собрание коллектива СМСЧ-9 по вопросу возможных кадровых изменений руководства медико-санитарной части. После собрания председатель профсоюзного комитета медчасти Василий Ананченко прокомментировал возникшую ситуацию более подробно. На сьогоднішній день основна причина, яка впелює весь колектив, це порядок призначення керівника на посаду начальника медико-санітарної частини. Річ в тому, що з листопада, 16 листопада. Це вже рік Неля Михайлівна виконує обов'язки начальника медико-санітарної частини. Вона 15 листопада звітувала на оперативній нараді міського голови, говорила о тих досягненнях, які були здобуті за цей рік. А основне досягнення ми вважаємо на сьогоднішній день це збереження колективу, злаженість роботи колективу. І те благополуччя, яке сьогодні в колективі проведені косметичної. Ремонтів, обладнання, придбання. Це здобуток. Ми підтримуємо Надю Михайловну, щоб закликати. <плес> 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 І в нас єдине питання, яке ми піднімали на протязі року, чому не призначається на посаду і стільки часу э, неля Михайлів пройшов год з момента назначення виконуючи обов'язки начальника спеціалізованої медико санітарної частини нелі Тарасьєвой. Пребывая в течение года на должности исполняющей обязанности, Нелли Тарасьева на законодательном уровне неоднократно пыталась разрешить вопрос с временным назначением. Ну, во-первых, скажем так, я э, и была призначена по тому, как у Петра Ивановича не был подписан контракт. Пришла факсограмма сначала из э, Киева о том, что ему контракт не подписан, про его звільнення и мне призначення до э, времени, пока будет назначен начальник. Ну, как по документам, в принципе, я э, выждала три месяца, потому что Петр Иванович, в общем-то, э, мы надеялись, что все-таки вопрос решится, он вернется. И коллектив поддерживает тогда все это, что... Но э, ситуация разворачивалась... Так, мы даже, собственно, особо причины мы не знаем, как они это все, на каких этапах было. Вот, и э, я подала документы. Подавала документы еще сначала на Богатырева, но учитывая, что она была извильнена, э, потом переписала документы на Мусия. То есть уже подала документы на Мусия. Это было, если я не ошибаюсь, по-моему, 4 марта. Мы сдавали годовой отчет, и сразу же я подала документы в Киев. Вот. Ну, меня предупредили о том, что э, я должна буду приглашена быть на собеседование и потом будет вопрос решаться. Вот. По-юридически, э, вообще, он должен был решен быть и по при подаче документов в течение месяца рассматривается, потом э, еще два месяца на то, чтобы приглашать на собеседование и решить вопрос о призначении. Но, к сожалению, меня на собеседование не приглашали. Вот. И когда я была в Киеве, ну, э, спрашивала вопрос: почему. Ну, в кадрах мне сказали, что у нас может быть это до полугода, может быть и больше. То есть вопрос пока не решен. Потом перед отпуском, мы согласовываем свои отпуска как руководители с Киевом, перед отпуском я звонила в плане оформления отпуска и опять же спросила по поводу призначения. Вот. Вам надо подать по новой документы. Я говорю, хорошо, я, в общем-то, написать заявление сейчас, мне сказали, нет, лучше бы, когда придете с отпуска, потом, а то вдруг вас вызовут на собеседование. Ну, вот я подала документы, потом уже получилось, что опять смена руководства, и я подала документы на лазаришинца еще раз, повторно уже. Ну, подала повторно, но опять-таки, в общем-то, меня никто никуда не приглашал, вопросов не решалось. Но э, в нашем отделе, который... Киеве, сказали, что было подписано, они визировали два письма, два на меня и на Петра Ивановича, на погоджение. Они проходят процедуру, как должно быть погоджение с облдержадминистрацией. То есть должно было пойти два письма на облдержадминистрацию, и они решить вопрос о том, кто кого, в общем-то, поддерживает, кому дают погоджение. И с тем будет заключен контракт. То есть вы три раза подавали? Ну і там я переписувала офіційно документи повністю два рази: один раз в партії і второй раз, в початку октября. Сам порядок призначення на посаду, розгляд претендентів, а також погодження департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, а також міської громади міста. Якщо ці всі погодження є. От і тоді вирішує Міністерство охорони здоров'я призначати того чи другого кандидата. На сьогоднішній день ті необхідні документи були Нелі Михайловно підготовлені, але вони не надійшли до департаменту охорони здоров'я, не надійшли до державної обласної адміністрації і не розглядались. Розглядалась тільки. Одна кандидатура, і на сьогоднішній день у колектива одне запитання. Чому колектив звертався, були колективні звернення і до Міністерства охорони здоров'я, до обласної державної адміністрації, до департаменту охорони здоров'я. І колектив підтримував Нелю Михайлівну на затвердження на посаду. От, але так на сьогоднішній день склалося, що сьогодні вони навіть не розглядались. тому колектив в розпачі, в розпачі не тому, хто буде як буде видатні розпачі, по чому не звертається увага на колективні звернення. Чому не розглядалося питання чи погодження громади міської? так проходит Свою позицию по поводу кадровых изменений руководства СМСЧ-9 выразил городской голова Василий Тарасенко. Значит, за время работы Тарасюлян Михайловны, э, исполняющей обязанности э, начальника МСЧ-9, э, ну, проявила себя с очень хорошей стороны. Э, за это время, сказать, много сделано для медсанчасти и, в принципе, э, скажем так, медсанчасть поддерживает Налю Михайловну. Прозоро и хорошо проводились тендера, скажем так. На этих тендерах сэкономились приличные суммы денег. И за счет этих денег на сегодняшний день закупается топливо для медсанчасти. И мы, как предыдущие годы, если вы помните, мы значит, постоянно мне обращалась к исполнительной власти, к жителям города о том, что не хватает денег на топливо, на выезд скорых помощь, что на сегодняшний день это все прекратилось, и, то есть, скажем так, часть обеспечена топливом. От себя лично я подавал подания в обл. администрацию на призначение Нели Михайловны начальником медсанчасти номер 9. Но случилось так, что случилось. То есть на сегодняшний день прошла информация о том, что вроде как подание ушло на одного человека, на бывшего начальника местной части пастуха. И сейчас с этой ситуацией, значит, мы пытаемся разбираться. Господин Пастух был у меня на собеседовании, изъявил желание встретиться со мной. То есть я ему сказал в свое время, что, скажем так, его кандидатура не рассматривается, так как я уже рассматривал кандидатуру Нелли Михайловны и дал подание в обл. администрацию на назначение Нелли Михайловны на должность начальника медсанчасти номер 9. В начале недели я узнал о той сложившейся ситуации, которую мы имеем на сегодняшний день. Значит, что э, без, скажем так, нашего ведома э, вроде как назначают господина Пастуха. Э, я обратился к Македонскому Игорю Александровичу э, в область здрав по этому вопросу. После этого, значит, Министерство... Здравоохранение Украины в Киев, значит, связывался с старшей Татьяной Михайловной, так, с Лесневской Натальей Александровной, с Геровской Светланой Валерьевной, значит, и озвучил эту всю, значит, проблематику, которая существует на сегодняшний день. Насколько мне известно, документы еще пока не подписаны. Находятся в исполняющей обязанности министра Лазаришина Василия Васильевича. Мы работаем в этом направлении. Я думаю, что буквально может завтра удастся связаться с Василием Васильевичем, что в принципе скажем так, подняты на ноги вся область по этому вопросу. И я думаю, справедливость должна восторжествовать.